Всем привет! Приехал диагностик с жалобой на посторонний стук. При осмотре подвески было выявлено, что сайлентблок на переднем рычаге, передний сайлентблок был установлен неправильно. Его вот так правильное месторасположение. Если видно, стертой частью вовнутрь, а здесь стоит наоборот. Вот. Кто бы вам что ни говорил, если говорят, что ни на что не влияет, друзья, влияет. Я сейчас покажу почему. Сниму и покажу вам. Снял рычаг, вот показать вам на новом сайлентблоке, если вы видите, часть, которая прикручивается болтами, она не по центру, она смещена вправо, вот видно. За счет этого, если мы переворачиваем, у нас становится сайлентблок ближе к подрамнику. Вот. В связи с этим вот набивает у нас, начинает по ямкам, когда мы едем, вот эти места набивать. И вот чуть-чуть набито, и вот немного. Вот за счет этого появляется стук. Сейчас исправим, сделаем как надо. Перепрессовал сайлентблок. Видно, что как теперь он правильно стоит. Теперь он и биться не будет. У него зазор увеличен между подрамником и рычагом. Сейчас поедем на сход-развал и домой бороздить просторы. Всем спасибо. Пока.